экипажа. Указанный район будет оцеплен. Код 6 не отменять. Слушай, с твоей тачкой что-то не так. У тебя масло течет. Слышишь меня? Долго ты не протянешь. Машинка класс. Ему она больше не понадобится. Итак, всем привет, вы на канале Dark Side Garage, а у нас очередной видос о том, как что-то отрыгнуло на моей машине. А из названия видеоролика, конечно же, понятно, что отрыгнуло что у нас? Правильно, это коробка. И так как коробку я не делал, и в предыдущих видосах я говорил, что тут по тачке сделано все по механике, кроме коробки. И не надо быть каким-то Арестовичем. Потому что у нас есть сомнения, правильно ли мы знаем то, что мы знаем. Понимаете, да? Или гадалкой, чтобы прикинуть, так сказать, что-то к носу и понять, что первым отрыгнет эта коробка. И она, соответственно, отрыгнула. Ничего удивительного, как бы это немного неприятно. Я думал, она доживет хотя бы период обкатки, а у меня период обкатки будет составлять 1500 км. На данный момент я проехал до 1000 км. Это долго. Месяц меня не было, месяц я обкатывался, я только там до 1000 доехал, там километров 800 или 900, точно не помню. Вот. Что же было с коробкой? Давайте вернемся назад, как я ее поставил. И с того момента поподробнее я вам расскажу, а потом все покажу, что я дальше делал. Так, коробка Getrack 260, туда я залил АТФ, выехал и просто офигел от того, как четко и классно включались передачи. Так как до этого был тоже Getrack, только не 260, а там 240 или 20, я не помню, на М20 двигателе. И там из завода было, или я уже менял, 75В90 масло залил. Но там так четко передачи не включались. Они включались, ничего такого сверхъестественного, но типа каким-то таким небольшим туганчиком. Когда я выехал на этом моторе и с этой коробкой на АТФ, я офигел просто, ну, типа, вы понимаете, да, что коробка разорванная, так как М50Б25, там все... Нахуй тупо, сука, тапок в полном, чтобы, сука, мотор, блядь, каждую передачу до отсечки, сука, пэм, вставляешь, нахуй, тынь, сука, потом, бля, мотор так стукает, нахуй, капиталку делаешь, и ебать ее в рот, нахуй. На коробку убивали так же самое, как и двигатель. Я думал, там будет жопа с синхронизаторами, всему такому, но нифига подобного. Я выехал, и передачи вот влетают как родные, как будто это новая коробка. Ну, типа, это все было супер, здорово, классно, но в первый же вечер я уже услышал, что коробка издает какой-то нехарактерный звук, а именно гул такой неприятный, или свист, или вой. Там дальше покажу вам. Ага. И, естественно, после этого я уже понял, что я попадаю на ремонт коробки, а коробки я никогда в жизни не делал. Ну, это ничего страшного, как бы я никогда не свапал двигатель, да, вы помните, и никогда не занимался проводкой, но у меня есть BMW, я этому всему научился. Так что скоро будем делать коробку. Но я не хотел ее разбирать до того периода, пока я не обкатаю двигатель. Чтобы обкатать мотор, проехать 1500, потом я якорю машину, снимаю коробку, разбираю ее, дефектую и меняю там подшипники, все, что надо. Вот, я так хотел. Ну, а сейчас, короче, я решил такими народными способами вылечить эту болезнь. А народные, это я подразумеваю какие? Это я решил слить АТФ и залить 75В90, так как 75-ка чуть погуще, чем АТФ, ну не на чуть, а на порядок выше. И я думал таким образом устранить этот гул. Да, это помогло отчасти на какой-то период, но не ожидайте, что были сверх какие-то результаты. Гул остался, но он был не такой явный и резкий. Потом думаю, что еще можно сделать, попробовать
так как я обкатываю машину, долго ничего не снимал, уже больше там месяца, по-моему. И я вспомнил, что есть чудо всякие присадки, которые нанотехнологии, все дела. И я так решил, думаю, так как я еще не буду снимать мотор, точнее коробку, куплю присадку, сниму видос, поможет он или не поможет старой коробке выжить. И вот этот видос вы сейчас все увидите на примере моей машины и моей коробки. Залил я 75В90, новое масло туда, потом купил присадку. Присадку брал самую жирную, которая только была на рынке. По утверждениям продавца, эта присадка способствует тому, что ваша 30-летняя бэха после этой присадки скидывает 15 лет, она становится молодухой, и расход падает, и КПД двигателя увеличится, и все, у вас просто будет пушка. Ну, естественно, да, эти же продавцы, они как Леха Арестович, обещают много, говорят красиво, а на деле ничего. И вот, предлагаю вам посмотреть, действительно ли работает эта присадка, и каким-то способом попытаюсь разрушить эти мифы о чудо-присадках. Ну, не знаю, возможно, кому-то они помогли, лично мне. Вы сейчас увидите и убедитесь в том, что работает оно или нет. Так что ставьте большой палец вверх, подписывайтесь на канал, пишите комментарии и погнали. И вот у нас тачка на подъемнике, как обычно, стандартная ситуация. Слил я часть масла с нее в канистру для того, чтобы мы сейчас вот это заливное отверстие будем заливать нашу чудо-присадку, которая по всем характеристикам и параметрам спасет коробку. Но мы-то с вами взрослые люди, мы знаем, что эта присадка ничего не даст, так как, скорее всего, тут уже пришла пора подшипникам, вот они и гудят. Скорее всего, это вызвано тем, что давали неоднократно под хвоста этой машине. Когда я мчусь на своем мустанге, ты не мчишься на нем. Ищи мою тачку около клуба юных техников. Слыхала, подруга? Я собрал ее сам, потому что я с детства самостоятельный. Коробка у нас же не резиновая, она когда-нибудь заканчивается. И вот, наверное, пришел тот час и тот период, когда она закончилась на мне. Но ничего страшного, как обычно. Что мы сейчас делаем? Короче, сейчас будем заливать вот эту нано-присадку. Это одна из самых дорогих, которая продавалась на рынке. Хотя, я прекрасно понимаю, что оно ничего не поможет и ничего не спасет. И никакие там наночастицы не нарастят новые подшипники и все такое. Но ради эксперимента и для видоса я вам покажу на своем примере, работает оно или не работает. Также давайте начнем сначала. Изначально в коробку я залил масло АТФ, Dextron 3, по-моему, если точно не помню. На нем тачка ездила, передачи включались вот просто вот как на новой машине. Я думал еще нифига себе, вот эта коробка четкая, так все включается быстро, классно, офигенно. Но начала она гудеть. Потом решил я слить АТФ и залить сюда 75В90 от вот этого бренда. Залил, стало гудеть тише, но все равно звук есть. И вот сейчас мы уже будем заливать присадку и посмотрим, поможет она или нет. Тут у нас есть на бутылке граммовка. Нам надо залить, на 1 литр масла идет 225 грамм. То есть нам грамм 50-60 надо залить, сейчас будет в коробку. Можно было все 100 грамм залить, 100 тут нет, или есть? Есть. Но думаю, это слишком много будет, хотя кашу маслом не испортишь. Не знаю, наверное, зальем где-то 60 хотя бы. И потом поездим, посмотрим. Ее надо просто расколотить. Смешивать с маслом ее не надо, как написано по инструкции. Мы ее тупо вливаем в коробку, доливаем масло и еду. И по ходу движения она должна смешаться с маслом нашим, которое в КПП. И уже начать активно там, работать. Вот, так что... Все мы взрослые люди, никто не верит в чудеса, но вот, сейчас посмотрим, будет оно работать, не будет. Так, присадку залил, масло залил,
половину присадки разлил, ну, это естественно. Так что у нас в коробке сейчас где-то грамм 70, наверное, плюс-минус где-то так. Короче, сейчас что делаем? Опускаю тачку, еду домой. Естественно, сейчас гул как был, так и он и останется. Оно пока там все между собой смешается, это должно быть время. Так что завтра с утра буду ехать на работу, запишу видос, помогло, но не помогло. Ну и потом вставлю какие-то свои 5 копеек, комментарии по всему этому поводу. Так, ну пока звук слышно в салоне. Вот сейчас выжимаю сцепу. Бросаю. Ну, короче, я в чудеса не верю. Сейчас буду ехать домой, оно там должно все с маслом размешаться. А завтра, короче, посмотрим. Так что ждем завтра, и завтра посмотрим, будет оно работать или не будет. Погнали. Так, я на стояночке, и вот у нас сейчас звук в салоне. Выжал сцепу. Бросил. Звук есть. Возможно, он стал тише, но у нас сейчас и прогретое масло в коробке. Хотя, может быть, и не сильно. Так как тачка на обкатке, сильно мы не хасаним. Но, короче, завтра будет видно. Так, у нас первый утренний запуск. Как мы слышим, звук не ушел. Итак, прокатался где-то практически уже неделю на этой чудо-смазке. И сейчас вот делаем тестовый запуск. Едем на СТО. Смотреть, что с машиной. Угу. Звук как бы есть. И он есть не постоянно. Он есть... Он со старта вот так вот шмалит. Бывает, его нету. Так, а сейчас тестим коробку на прогретую. Выключаем вентиляторы. Так, сейчас я держу сцепление. Все равно есть. Так что непонятна ситуация с этими присадками. Вот, короче, что у нас? Присадка работает непонятно. Бывает такое, что ты пришел, утром на холодную завел тачку, она завелась, и отлично работает коробка, но типа гула никакого нет. Я такой удивился, типа думаю, о, класс, нифига себе, беру свои слова обратно, все-таки присадки работают. Приехал на работу, отработал, машина остыла, вечером, короче, забираю машину, ехать домой, завожу, этот гул есть. Я такой, да блин, а как так? И вот она как-то непонятно бывает, на холодную гудит, потом перестает, соответственно, когда машина прогретая. И хрен поймешь, как оно работает или не работает. Бывает, вот, как повторюсь, что сразу она не гудит. Бывает, что когда масло прогреется в коробке. Так что, короче, непонятно. И, ну, типа, блин, я знал, что она не поможет. Так что ничего удивительного, сверхъестественного для меня не случилось. Так что... Покупать бэушную коробку, наверное, смысла нет. Скорее всего, будем делать как? Я сниму свою коробку, вскрою ее, отдефектую. Если там просто гудят подшипники, то, соответственно, мы купим подшипники, сальники, прокладки, запакуем, отмоем, и будет она как новая. Если же мы вскроем коробку, а там капец первичному валу или там шестеренкам, то не знаю, может буду покупать бэушную. И что нас ждет? Ну, вскрытие, а там дальше будет видно. Я никогда коробки не ремонтировал, так что опыта по сборке КПП у меня нет. Но, думаю, ничего страшного, так как я никогда и мотор не слапал, и проводку не делал. Так что, короче, разберемся. Вот. Так что, вот так, подведя итоги, что такого? В принципе, проблема ожидаемая была, и как бы я и знал, что не решится чудо-присадкой, так что ничего страшного такого не случилось. А вы, если заливали какие-то присадки или как-то с этим сталкивались, напишите, пожалуйста, в комментах, и мне очень будет интересно, это один я такой везучий, что у меня присадка не помогла, или же вы тоже заливали, и у вас ничего подобного, типа сверхъестественного не произошло. Так что как-то так. Спасибо вам большое за ваш лайк, за подписку, за коммент. Давайте, всех обнял, поднял. Увидимся
Когда увидимся.